Вы бачите здесь посильную охорону, не? Мы Привет, бачите, да. Но тут мы, мы, мы ничего не усилили, ничего не изменили. Относитесь к этому философски. Та, такая ситуация. Министр внутренних дел, другие руководители государства всегда будут находиться под каким-то прессом. Да? Мне очень жаль то, что произошло, то, что служба безопасности нашла э, э, какие-то аргументы и доказательства по этой ситуации, связанной с покушением на несколько человек, в том числе на министра. Я потому что знал этого человека, хорошего о нем мнения был. И эти ребята из Слобожанщины хорошо себя проявили в АТО в прошлом году, в Волновахе. Ну, так бывает в жизни, да. Или крышу сорвало, или что-то иное произошло. Я до сих пор отказываюсь верить в то, что все эти факты есть неопровержимые. Пусть следствие установят, но Давайте каждый делать свою работу и не надо а, вокруг этого устраивать. Министр там был одним из в списке, но зато все СМИ подали, что покушение на министра. Важнее, что просто один человек хотел другого убить. Это проблема. Вот. Что касается охраны, то служить и защищать будет полиция, охранять вас. Это гораздо важнее. У меня работа такая, слушайте, я такую информацию получаю, что дай вам Бог ее не знать. Это не первый, не второй, не третий случай такой, когда и в нас с ребятами из гранатометов стреляли, и готовили взрыв, и взрывчатку привозили прямо под министерство в банке из-под халвы. То есть это все, это все процесс. Да, я как бы уже привык.